Расходка22.рф. Интернет-магазин расходных материалов. Всем привет! Меня зовут Марина, я представляю канал Расходка22. Сегодня я вам расскажу, как сделать сублимацию на полимерный костер. Что вам потребуется? Встроенный принтер, сублимационные чернила, бумага для переноса, тефлоновый лист, термоскотч, костер, термотрансферный пресс. Распечатайте изображение в зеркальном отражении на листе бумаги на сублимационном принтере. Закрепите изображение на белой стороне костера термоскотчем. Нагрейте пресс до 180 градусов. Расположите заготовку лицевой стороной вверх по центру плиты. Отрегулируйте зажим, он должен быть сильным. Опустите плиту и зажмите пресс на 100 секунд. Снимите бумагу, костер готов. Индивидуальные подставки под кружку подчеркнут корпоративный стиль компании и отдельного человека, а также сделает каждое чаепитие приятным. Спасибо за просмотр, не забывайте подписываться на наш канал. До скорых встреч!